Друзі, вітаю вас в ефірі телеканалу ТІТІВ. Ви дивитесь програму Є автор та ведучий Євген Салтан. У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про кіровоградський баскетбол, а точніше про клуб Золотой Вік. Спробуємо проаналізувати виступ нашої команди у осінній частині чемпіонату вищої ліги. І до нас у програму ми запросили головного тренера баскетбольного клубу Золотой Вік Андрія. Білозерського. Ну що, Андрій Вячеславович, я вас вітаю. Дякую, що прийшли до нас у програму. Ну, я хочу подякувати від себе, від журналістів, від болівальників за осінню частину. Ви провели ну, блискавично це перше коло. Дякуємо вам. І знаєте, ось перед початком повернемося на початок, да коли стартував сезон. чи відчували ви на собі недооцінку з боку більш досвідченіших команд? Адже ви дебютант вищої ліги? Ну да, мы являемся дебютантом, конечно. Да нет, недооценки нету. Все команды настраиваются на игры, все примерно знают силу. Ну, конечно, никто не ожидал от нас такой игры, в принципе. Ну, мы правильно сделали небольшой сюрприз и для болельщиков, и для многих команд, в принципе. Так, так получилось, это хорошо, я думаю. Давайте сгадаем первый матч нового сезона, когда играли в дома против химика. Хотели эти хлопцы парамогти, проиграли. Чему? Ой, ну мы уже много раз на эту тему говорили, в принципе, но э, ну очень хотелось нам видите, этот ажиотаж э, первый домашний тур, во-первых, а открытие чемпионата, плюс э, столько всего ну, вокруг баскетбольного было. Ну перегорели, немножко перегорели. Я думаю, опять же, сколько раз уже говорю, но ну, вторую игру мы реально показали свою силу и сыграли с химиком. Химик очень классная команда, она это доказала, обыграв два раза Политехника, один раз Авангард обыграв. Там ребята очень хорошие, хороший тренеры, я, я об этом говорил и буду говорить, потому что вот, ну, так получилось. Это это спорт, где-то все-таки я упустил тот момент, когда ну, ребята. занервничали, в принципе, перед игрой. Во время игры это уже было немножко поздно, поэтому где-то момент, наверное, упустил перед игрой. Ну, так, так бывает, это спорт, поэтому так что где-то жизнь. Ну, я думаю, после этой ее поразки, первой, домашней, вы после матча, ну, я не знаю, что была такая серьезная, серьезная человеческая разговора, певно, треба було а, за тварей, за так, а, говорить хлопцями без емоцій. Да, мы долго, кстати, очень общались после этой игры. Мы почти до 12 часов ночи общались. Там с некоторыми Это часами. при том, что поединок был в 12 да, дня. Да, ну, у нас был очень у нас серьезный разговор. Мы общались, и я с капитаном общался, с Антоном э, Мельником и с Андреем Чайкой. Мы очень долго разбирали, говорили обо многом, в принципе. Ну, я думаю, разговор пошел на пользу, а <coughs> плюс Капитан, еще ж, мало того, что я говорю с командой, капитан, ну там имеет большое влияние, в принципе, и ну, все получилось. В принципе, ребята успокоились и показали тот баскетбол, который они играют, и который они показывают. Еще тут не печатать те разговоры, он вам пообещал. Вот чего дійшли? Ну, понимаете, всего рассказать я не могу, потому что, ну, в принципе, они ну, они видели мое состояние, в принципе, у меня реально было очень где-то обидно, наверное, и больно, потому что хотели сделать подарок и праздник любителям баскетбола, тем более, что у нас две команды ушло из нашего города, вот, и все-таки мы остались одни, и хотелось сделать более-менее праздник. Ну, немножко не получилось, они меня поддержали в этот момент, в принципе, и сказали, что это все-таки, это спорт, и тоже, ну, то же самое, они пообещали, что следующая игра будет намного лучше. Ну то, что оно и получилось, в принципе. Ну я им верю, и, правда, я, я очень им доверяю, потому что они, они у меня классные и хорошие ребята, в принципе, я их очень люблю, это мы одна семья, поэтому. Короче, мы поддерживали друг друга. Все. Как думаете, это чисто вывалось супарники после другого поединка, когда он Ну, в принципе, да, я говорил с тренерами, они, конечно, да, ну они нашу силу-то знали, конечно, но после первой игры они думали, что чисто психологически мы не сможем собраться, потому что это тяжелый, удар дома первая игра и в первом сезоне высшей лиги, в принципе, большинство команд этого не выдерживает, но мы выдержали, кстати, но я думаю, что этот даже, наверное, это оказалось для нас более-менее плюсом. Хорошо, наверное, это что случилось в первой игре, а не где-то в середине. Потом было бы, наверное, сложнее немножко. Вот вы зазначили, что в Кировограде осталась лишь одна баскетбольная команда. Чи ну. вы чувствуете на себе ту ответственность, которая лягла на ваши плечи? Ну, конечно. Все-таки мы еще в прошлом году называли Кировоград – баскетбольная столица Украины, и на самом деле это было так, это ну, во всяком случае по командам мастеров, да, это мы показали, все команды показали отличный результат, хорошую работу, тренера все отработали. Да, ну, к сожалению обстоятельства так сложились, что <coughs>, две команды распалась, но это не не по вине, в принципе игроков и тренеров, ну там ситуация в стране у нас сейчас такая, что довольно-таки сложно, ну. Будем надеяться, все-таки хотелось бы, конечно, чтобы и работать было легче, конечно, когда рядом тренера с ними и посоветоваться можно, и пообщаться, и спарринг какой-то сыграть, конечно, было намного проще. Ну, будем надеяться, говорят о том, что возродятся эти команды. Конечно, верится с трудом, но хотелось бы в это верить, и чтобы все-таки большой баскетбол все-таки был в Кировограде не только представлен золотым веком, а и другими командами. И зараз нужно говорить про те, что бы «Золотой век, играя и за БК град, и за Елисавет Баскет. Ну, при... Заелисавет Баскет, в принципе, конечно. Не, ну, играем. И мы, правда, что ну, зрители все-таки, я думаю, получают удовольствие от э, общения между собой. И на играх они, я смотрю, общаются им нравится наш баскетбол, в принципе, да. Ну, наверное, мы даем немножко чуточку того, что. Сейчас людям не хватает, в принципе, какое-то добро эмоций, всплеск позитивных эмоций, поэтому что ну, тяжело в нашей стране, тяжело и, и жизнь довольно-таки стала тяжелой. Поэтому, думаю, мы немножко, немножко, может, какую-то толику приносим радости нашим болельщикам. И, конечно... Немножко заслоняем ту нишу, которую должны были занимать БК Кировоград и Золотой век. Ну, вы знаете, у, БК прошу, и вы знаете, у БК Кировоград было много профессиональных классных гравцов. Mm -hmm. А ось кого бы вы хотели видеть в складе БК Золотой век? Ну, вы знаете, честно сказать... Мы об этом говорили, многие, некоторые игроки и просились. Вот, и сейчас идут разговоры у меня с некоторыми игроками. Кто и, я, к чему сократ? Нет, хочет? ну просто не хочу говорить, есть okay. маленький секрет. Просто ну, пока не надо эту тему обсуждать, потому что у некоторых игроков есть разные предложения, разные клубы, поэтому сейчас, тем более, сейчас будет сезон переходов. Ну, честно сказать, кого я хотел видеть, я вижу уже в Золотом веке, в принципе. Это я, конечно, ворника Женю, потому что мы очень много лет с ним знакомы, я знаю его все сильные и слабые стороны, в принципе, мне очень нравится. Дело в том, что, понимаете, я, ну, свою команду ну, вот я подбираю не только чисто по профессиональным качествам, а по человеческим. У нас особо, понимаете, я не хочу, чтобы, ну, как тебе вам сказать, под, ну, так, сказать, подшивая овца завелась в нашем стаде, понимаете, если это грубо сказать. Поэтому тут много очень э, таких критериев, которые я оцениваю, может быть, около баскетбольные. Вот. Поэтому есть игроки, которые, может быть, они сильные как э, игроки, но как человеческие качества мне не совсем устраивают, понимаете? Вот. Хотя вот у меня был сейчас у нас играет такой игрок, как Александр Роснач, в принципе, о нем, ну, очень много. Ну, негативного плана. Да, негативного плана было очень много рассказов. Я, я тоже присутствовал на тренировках, видел его, как я в Аград, но когда человек оказался без команды, ни один тренер с ним не хотел работать уже, в принципе, но ну, это мы так общаемся, знаем. Вот, ну не знаю, ну, я с ним пообщался, все, ну вроде нормальный человек, все, пообщались, поговорили, все. Он играет, и команда его приняла, поэтому... Ну, не знаю, на сегодняшний день я им очень доволен, и команда довольна, и он в команду влился, и помогает команде, поэтому вот так бывает тоже, поэтому. Если mm yeah. говорить про нашего капитана Богдана Сосоя, yeah. мало кто знает, что, кажется, несколько лет назад он пребывал у, э, на перегляду, так, да. Yeah. в Кировограде, но его тогда не взяли. Yeah. И вот сейчас Богдан, ну, я считаю, это лидер нашей кировоградской команды. Ну, он не только как игрок лидер, он как человек лидер, я же говорю, недаром у нас капитан, он сплочает команду и все вертится вокруг него даже я же говорю то что женя ворник немножко постарше в принципе но они очень хорошо ладят между собой и не делят э, лавры лидеров поэтому а то что как он человек ну я вам скажу что мне почему легко с ним работать потому что я его знаю с детства мы очень дружим с его отцом и очень много лет мы еще играли с ним друг против друга я еще когда я работал в шоске я был играющим тренером вот и мы выходили а отец его тренирует и тренировал, и тренирует Краматорская. Краматорская команда была очень-очень серьезная. В первой лиге мы встречались. Вот. И, и дружим, дружим, дружим семьями, понимаете. Поэтому Богдана я знаю с самого детства, мне с ним очень просто, легко. И я знаю про, о нем все. В принципе, он обо мне тоже почти все знает. Поэтому мы. Кто у вас есть этого за uh, разумение, кем май будет между тренером и капитаном? Конечно, ну вы знаете, он наверное немножко больше, чем капитан. Вот когда у меня была болезнь, вот это же у меня в прошлом году была серьезная операция, я три месяца я вообще отсутствовал. Uh, он взял на себя бразды тренерства и он справился. Поэтому представьте молодого мальчишки в 20 лет, 21 год взять на себя так, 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 такую нагрузку и плюс играть еще вести за собой команду. Он ну, ну, молодец, он справился. И я, я говорю, он больше, наверное Тренер даже, вот второй тренер у меня, потому что у меня, к сожалению, нет второго тренера, он нас просто тоже... Ты что ему там 22-23 да. а, да, -го года, я так шантумляюсь. Да, да, 92-го года рождения, 22 -го года ему. Вот, ну, такой он не по годам мудрый, молодец, он, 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 он очень хороший человек <кхем> и очень хороший игрок, поэтому... Поэтому меня он устраивает во всех вариантах. Я знаю, что после матча с Завангардом я его назвали королем баскетбола, чи я-то не Ну, забить було? такой, да, король Британ, я сказал. Да. Ну так забить такой мяч. Ну и вообще, я еще раз повторюсь, честно говорю, но такой мяч, я думаю, в, в этом чемпионате мы больше не увидим такого красивого мяча. потому что... И имеет такое спокойствие решать судьбу на последних секундах, пойти и бросить такой мяч. Ну вот мы с его отцом обсуждали, он сидели возле компьютеров, он, он, он в Краматорске, а я в, в Кировограде. И вот по, по 10 раз пересматривали, ну, ну, он говорит, я пришел на тренировку, я говорит, пробовал, то бросить так мяч. Ну так бросить, ну это сложно, конечно. Да. Это, это, это классный бросок, классная, классная атака, и плюс это, он принес победу команде, а это вдвойне цене. То, то такие китки бывают раз, не знаю, на 10 лет. Как? Ну, я не знаю, я в принципе в своей жизни <реш> такой. Вы сами не пробовали кидать? Ну, нет, я уже не пробовал, я понимаю, что у меня не было, ну, когда я, мне э, отец э, Богдана сказал, что у него не получилось, он у меня чуть моложе, в принципе. Кстати, сегодня у него день рождения, у него сегодня 45 лет исполнилось, вот даже это чуть, чуть немножко символично. Вот. И у него не получилось, а я думаю, что мне не стоит. У меня есть кому эти броски делать, пускай они лучше делают. Богдан, после этого матча проглядал с видео, где он закинул этот мяч? Ну, Чем я разу, возможно, Да нет, мяча мне нет, конечно, потому что, ну, очень тяжело. Во-первых, устали. Игры были в Киеве, очень сложнейшие две игры с авангардом, в принципе. Вот. А, ну, дома, я думаю, все мы, конечно, смотрели, потому что, ну, это, ну, это ему осталось на всю жизнь, и я знаю, что ему сделали, и запись будет, все, ну, потому что, ну, это показать и детям, и внукам, потому что, ну, это, это классика, конечно, это... Знаєте, коли я до Києва грати проти лідера чемпіонату авангарду, мало хто вірив, що БК «Золотовік» зможе щось там створити, хоча б маленьку сенсацію. А перший поєдинок ви програли там в одне очко, так? наступна гра, ви виграли в одне очко. Ось така варідольні ігри, можна варідольні, казати. Да. Ну, достойно. Ми перша гра, звісно, да, ми немножко. Да, поймали мандраж, не без этого, потому что ну, реально очень опытная команда, три, бывшие, три в команде играет три игрока сборной Украины, и вообще, поэтому это, это реально очень сильный плюс. Э, там играет такой игрок, как Балашов, он в прошлом году, он, в принципе, он вывел нашу команду на первое место, и благодаря ему, я, я считаю, что все-таки большая львиная доля заслуги его, то, что мы стали чемпионами высшей вот, лиги. Ну, а мы, да, мы с, с ним и справились, мы ему не дали много забить, но с другими игроками, конечно, посложнее было, потому что все-таки играть против таких игроков, как Гуртовой Горбенко, моим ребятам еще пока немножко сложновато. Но они собрались, играли, и, будем говорить, уже четвертая четверть, и вся вторая игра была достойная, в принципе. Мне за, них, за них уже не стыдно. И вот в минулом выходе мы дома играли против Волонь Баскет. Знаете, чувствовалась вот такая втома у наших да. гравцев. Да. Все что я Ванга разобрал, мало то цело. Да, да, очень тяжело, я, и, в принципе, у нас. Э скамейка немножко, немножко еще не дотягивает до, у нас, в принципе, играет сейчас пока 6, 7, ну, 8 человек от силы, в принципе, и мне надо еще хотя бы, чтобы в ротации еще бы человека два помогали, тогда было бы немножко легче, потому что основной груз на себе вы, вы, выносит первая пятерка в основном, но, и плюс Антон Мельник, он, он, был немножко травмирован, поэтому он только-только-только-только входит, и вот он уже во второй игре с Волонь там он показался во всей красе. Ну, я просто верю и знаю, что мы ну, очень хорошо, в принципе, моментами уже играли. И Никита Мысь уже хорошо играл, Рома Новиков, но им просто еще где-то не хватает, наверное, уверенности. Потому что они, наверное, надеялись сразу же играть в первой пятерке, но у нас где-то, может быть, еще не собрались полностью. Но есть определенное задание, мы говорили, они, я, уверен, я уверен в том, что вот в следующей половине вы увидите совсем других вот этих двух игроков однозначно. Ну, плюс Сережа Глинчак, он... Естественно, потому что он, он очень хороший игрок и он, и он это доказывает. И стал, главное стал играть в защите, вот, а это, это очень радует. Поэтому сейчас, в принципе, команда я доволен и я уверен, что следующий следующая половина команда более, проведет более интересно и более классно. И, в принципе, будет более большая ротация, в принципе, потому что ну, на сегодняшний день да много, много вынесли на себе Богдан и Ворник, Чайка, в принципе, на себе это... Глеб Бучко, в принципе, ну больше всех, конечно, досталось Богдану Ворнику, ну в конце уже осноч так более-менее уже заиграл, это тоже, это тоже очень здорово. так что ну, 10 человек у нас хороших это точно. Если зададут и все матчи синей частины, най Да они все по своему понимаете эмоциональные очень, много. Наверное, авангард все-таки, потому что ну, такого... Второй поединок. Так. Да, первый тоже. Но... И понимаете, когда я знаю, что команда, ну да, ну по подбору игроков, по именам мы ну, немножко ниже находимся, авангард только, но ну, это только по, -по, по именам. А по действиям на площадке мы не хуже. Я видел тот, ну я не знаю, вот, растерянность определенную, наверное, боязнь небольшую у ребят, хотя они, они ничем не уступают и, и этим игрокам. Ну, все-таки молодцы не собрались, и, а конец, ну, конец был просто там шумашизм, за 3,8 до конца. И ну, должен был мяч зайти, когда Женя Вольник бросал. Ну, понимаете, так. Ну не пошел. А вот который, когда Богдан бросал, ну, ну такой бросок, это в принципе один из тысяч, а он зашел. Поэтому, ну, так. Мне все-таки, наверное, авангард, потому что тяжело. после авангарда тяжело, что им, что мне, наверное, тяжело отходили, и я вам скажу, что я тоже дня 4-5 только перед играми с Волонин так более-менее более, более, менее пришел в себя. Так, тяжело, конечно, тяжело. Я знаю, что перед стартом чемпионата президент клуба поставил задание а, посесть, ну, до пятерки лучшей команды. Я mm -hmm. знаю, что баскетболисты говорили про то, что там можно выиграть чемпионат. Андрей mm -hmm. Вячеславович, можно выиграть? Можно. Можно. Я думаю, мы это уже показали, что, конечно, можно. Ну, поставили задачу, задачу надо выполнять. Я понимаю, что это. Ну, не будем спешить, конечно. Но... Ну, конечно, хотелось бы подняться как можно выше, потому что, ну, я думаю, мы достойны. И главное, ребята, в принципе, они перешли ту грань между игроками первой и высшей лиги. Все-таки это большая разница, игра в первой лиге и высшей лиге. И у нас основа как бы то ни было, у нас шесть человек игроков с первой лиги. Из них, будем говорить, пять это основные игроки. І, і вони не затерялись, они наоборот не показують себе класно. Тобто, хлопці виросли. Виросли, вони реально дуже сильно виросли. Они показують дуже осмысленный, классный баскетбол. Поэтому, от, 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 от особо радует, в ну що ж, Андрій Вячеславович, я вам для дякую за те, що пройшли mm -hmm. програму. Дай Боже, аби ось після нового року ваша команда ну, демонструвала. Якщо буде демонструвати таку гру, як в осінній частині, ну я думаю, що як мінімум там бронзові чи срібні медалі у нас у кишені. Я теж сподіваюся тому, да. Ну, конечно, если станете чемпионом, это Да, будет. я думаю, никто не обидится. Дебютант еще лиги, вот сразу стоит чемпион. Ну, ну не будем, давайте, не, будем, не, не загадывать. будем загадывать. Я тоже не, я не люблю загадывать, в принципе. Главное, хотелось бы, чтобы команда показывала тот баскетбол, который вот сейчас она показывает. Но я думаю, что мы к этому стремимся и делаем, и все для этого делаем. И я думаю, ничто нам не должно. Главное, чтобы все были здоровы, главное, мир был, чтобы в нашей стране, конечно, вот это самое главное. Вот. а все остальное мы будем стараться и будем делать. І всі хочу поздравитися з наступаючим Новим роком, з вот, праздником, з Роздієм, з ну, усім. Міра, міра, любві і здоров'я. Все. все, дякую вам за участь. Да. Ну, я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з головним тренером баскетбольного клубу Золотой Вік Андрієм Білозерським. На цьому все. Я, Євген Салтан, прощаюся з вами. Всього вам найкращого, як завжди, перемог всьому.